стоял минут 40, говорю, возьми левее. Давай теперь ты. Я? Я последний даю. Помощник. Чтоб посильнее размесили? Не, я проеду здесь легко. Изи. Не осел просто, да? Сюда, бежай. Не там Я, говорит, никуда не полезу, нет. Дай тебя назад, у меня поставь, багажник лежит. Слав, а ты все виноват, на ними накопал-то, пацаны проехать не могут. Давай тут за нас даже грязь не доставай. Второй, Его надо назад тащить. Когда будем так, что? Ну, раз так тебе не надо. Это сейчас двигатель вообще пока прилетит. На Ниву такой же. Тренировка без слабаков, да? Да. С той стороны. Ну, надо его как-то или в салон, или... Да это лишняя деталь, Миш. Ой. Да. Так не снимаем тут, блядь. Раз, два, три, встречал. Объем, если была точка одна, блядь, это сначала одно, это потом другое. Ну, как интересно. Газу давай! Не подсказывай. А вот, видишь, там бампера твои. Да, после него уже никто не проедет. История о той ямке. У меня парни, куда вам за Нивой? На. Вайпер Мишка. Ладно. Давай здесь. Я люблю. Блядь, нет. Здесь сел. Смотри, вот здесь попал. Вперед! Выпрыгивай в воду! Это ямой покончится. Это все Михай зимой тут накопал, помнишь? С лопатой ходил. Да-да-да. Это по-любому все он виноват. 35-й новояк. Вот, а ты куда попиздил, слабак? Сказал там объезжать, не поверил.
Че, и все, что ли? Уже лучше. На метр двинулся, давай еще. Что, поехали, что ли? Заводи, поехали. Сильно не дергай, тихо. Давайте мы сделаем вид, что мы его не заметили. Не получится, боюсь. Почему? Ты будешь громко кричать? Сложно будешь? заметить. Да вот сейчас вот увидишь, как. Что значит неправильный водитель? Водителю! Ты когда еще там выезжал, я тут там ебанул, шумчок такой был. Полуось, привод вам натереть. Ну выезжай, посмотрим. Что, дергаешься? Вот я ехал, мне все было нормально. Ой, Илюх, дай я засниму, погоди. Ой. А что это такое? Не зря я тебе сказал, такое. А у тебя два колеса крутятся. Может, пора полный включать?
без ключей полный. Не помогает. Ну как не помогает? Висишь. Он прилип. Повис. На чем ты? Там Зина. Че, снял? Иди теперь вытаскивай. Назад, вперед. Кто полез, привязан? Без шакла, там шакл не нужен. А что? Ну давно я не застревал. Последний сворачиваешь? Да. На свадебные тоже пришли все это. Смотри, лежит колеса. Так, убегайте. Как водичка? Птичка вылетела. Спасибо. Вот ты там копнул, наверное, да? Ну пока, я ждал, пока телефон